Следующее задание – изменить чью-то жизнь. Так много денег. Как эти деньги могут кому-то помочь? Я еще не уверен, но мне представилось, как мы бросаем эти деньги в озеро. Кажется, какой-то смысл в этом есть. Может, сожжем их? Что-то вроде кремации. Да, таким образом мы обогреем большое количество людей. Зачем далеко искать? Ответ перед нашими глазами. Ему нужна помощь. Купим ему таблетки от кашля. Я пошутил. Забирай все.